Всем доброе утро. Вы посмотрите, где спит наша собака. А она присмотрела себе кресло. На диванчике ей уже не то. Почему-то она сегодня выбрала именно кресло. Налила бульончика Хавроньки. Сейчас понесу, пусть попьет. Здесь уже моя говорунья вышла. Ну, скажи всем доброе утро. Моя красавица. У нас воды. То дождь, то снег идет. Сейчас попою Хавроньку. Все, пусть она попьет. Кто здесь? Вот. Она у нас вчера, не знаю, вышла. Сама зашла до кабана. Ну, она его там опять погрызла. И пришлось ее быстро выпускать с загончика. Поэтому даже не знаю. Но стараюсь ее кормить разными вкусняшками и разными витаминчиками. А кто это здесь хозяйничает? Зашла в сарай. Только что так кричала, ну вообще. На весь двор слышно было. Решила сегодня сварить рассольник. Все время забываю за свою мультиварочку волшебную. В ней так все быстро, хорошо варится. А света нет. И она у меня все время стоит в тумбочке. А это полезла. Думаю, вот как раз для перловочки будет самое оно. Вот. Это мой бульончик варится. Хочу показать вам. Ой, поставила варить индюшинное крылышко. Вот какое оно красивенное. Это часть крылышка, но оно такое большое. Оно, ну, как ладонь с размером. Это бройлерная индейка. Ой, мне она так безумно просто понравилась. Это вторая запчасть. Мяско вкусное. Ну, вообще. Это уже остаточки остались. Хочу в этом году тоже взять себе. Но посмотрим. Для индюшки нужно высокий температурный режим. Приготовится моя перловочка. Добавлю огурчики, картошечку. Ну и пересыплю в большую кастрюлю, конечно, потому что у нас же много любителей супчиков, поэтому придется потом доваривать на газу. Сегодня непонятно, что произошло. Две девчонки, Нявушка и Рисонька, лежат вместе. Обычно они вообще не любят друг друга. У них такие ревности страшные. А это даже легли вместе. Я вообще в шоке. Ой, сегодня еще вспомнила, что купила ириску. Были коржи. Намазала. Так что у нас еще будет такой тортик к чайку. Ну, мужу к чаю, мне до кофейка. Петя кукарекает, пушистик ходит. Вот эти крикуны. Кто кричит? Перебрались сюда. Вышли и гуляют. У нас везде вода-вода. Еще и дождь идет. То дождь, то мокрый снег припускается. Пасмурно. Боже, петухи кричат, один громче другого. Два шарика вышло, пушистика моих, а двое сидят в домике и не выходят. Надо будет пойти их выгнать. Вот, вам всем доброе утро. У нас вот здесь перед порогом
Ой, невозможно снимать. Перед порогом сплошной лед и вода. Выхожу все время своей метелочкой, вот этой зелененькой волшебной, все это сметаю. Вчера дотрудилась так, что у меня палка сломалась на метле. Муж теперь поставил новую. Сказал, можешь работать. Это не должна сломаться. И вот так вот все время выхожу, выгребаю эту воду, чтобы она туда стекала. В общем, плывем потихоньку. Пришла в теплицу. Ну а как же ж без бусены? Вон по теплице дождик сеет. Девчонки в доме. Думала, сегодня приду, начну здесь хотя бы немножечко наводить порядки. Но планы поменялись. Пока есть по теплице отбой. Но все равно нужно здесь еще первым делом вот эту кучу пепла будет вынести отсюда. Ее надо, потому что это спички вычищаем. Там много и гвоздей, и разного такого. Надо ее сначала все просеять, а потом на огород вывести. Ну, а потом уже доставать мотоблок и копать тепличку. Дождик сеет. И такой туман какой-то. Так пасмурно. Вообще такая погодка, конечно, сегодня. Вообще у меня сегодня в планах был бисквит. Думала, пока яйца подсобирались, многовато. Сделаю несколько бисквитиков. Но тоже выбрала то, что полегче, по-быстренькому. Ну, бисквит пока отложила на пару дней. Это наш луноход лежит в духовке. Посмотрите на эту довольную мордочку. Я что-то за нее запереживала. Как-то 2 дня она ведет себя немножечко не так, как всегда. Ну, смотрю, ничего, аппетит хороший. Так что за ней я приглядываю. Она у нас вообще такая девушка болезненная. В детстве ее когда привезли, у нее был ушной клещ. Боже, мы его еле вывели. Ой, столько и она мучилась, и пока не нашли нормального ветврача, который рассказал, как все это правильно сделать. Ну, слава богу, мы это дело побороли. Ну, храп у нее остался, у нее что-то еще и с носиком. Поэтому она храпит у нас, когда спит. У меня даже муж так не храпит, как она. Бывает тишина в доме, такой храп стоит. Ой, господи. Смешная, чудная эта кошечка у нас. Хочу вам еще показать вот это алисиум, цветочки посадила. Ну, не знаю, они, зернышки, семена маленькие, разложила сверху земли. Они уже через сутки набухли. И еще через сутки уже вот такие растишки. Я сегодня как глянула. Ну, они же стоят на печке, там тепло. Ну, главное теперь, чтобы не попадали, потому что, ну, густо они посажены, конечно. Ну, так быстро, я даже не знаю. Но никогда их не садила. Вот один получше, а другой такой себе не очень. Ну, может быть, он попозже. А это уже мои такие помидорики и баклажанчики. Все это пока месть постоит на окошке. Ну, а когда уже потеплеет хотя бы немножечко, то все буду выносить в тепличку. Вообще-то в теплице мы ставим стеллажи, на них теплый пол раскладываем. И уже на теплый пол я выставляю рассаду. Ну, подтапливаем, конечно, и все растет хорошо. Ну, а так как в этом году у нас Света наша ушла, поэтому даже не знаю, как будет дальше, но посмотрим. А вот этот салатик, это я буду высаживать уже в грунт, в теплицу. Он морозостойкий, поэтому чуть-чуть окрепнет. И потом я его сразу уже в тепличку перенесу, прямо в грунт. А это такой мой горький перчик.
Тот, что семена проклюнулись лучше, они уже повсходили. А те, что еще думают, всходить им или нет, то вот лежат. Я их еще с печки не убираю, потому что тут же все-таки теплее, чем на окошке. Ну, перец горький так и есть. Он дружно не всходит. Поэтому я даже решила в этом году сладкий перец садить не буду. Куплю рассадой. И все, чтобы не заморачиваться. Семена дорогие. Поэтому... А нет, куплю уже готовым. И все. Просто горькие это мои семена. Ну, а сладкий по 5 гривен за зернышко я отдавать не готова. Вот это вот смотрю, мультиварочки. Ой, господи, перловочка. Прямо вообще. Она тут варится буквально еще и полчаса нету, а уже так разварилась. Ну и мяско уже такое, смотрю. Так что, ой, можно будет картошечку добавлять и огурчики. Только что попробовала, перловка прямо, ну, тает во рту. Ну, а мяско еще сыровато, конечно. Ну, как раз добавлю картошечку, все проварится и мяско доварится. Прибежала сюда, но слышу, тут уже что-то за возня. А тут... Ну что? Как тут ваши дела? Покушали? Я вчера... Так тут заходишь, темно в сарайчике, в общем. А вчера уже действительно, когда мне написали, на солнышке посмотрела на спинки вот этих вот... Ой, беленьких. А вот у этого... У него вообще вся спина уже темная стала. Раньше он был чисто белый. А сейчас меняет свой окрас. И так интересно. Они уже все потемнели. Уже пропадают их полосочки. И меняется их раскраска. Но они кучерявенькие такие из-за морозов. Вот эта вот девчуля моя, рыженькая, она вообще так порыжела. И тоже была вся в полосочку. А теперь уже и полосочки почти не видно. А что за тишина? Вы тоже слушаете, что я про вас говорю? Я замолкаю, и вы, да? Ой, ой, ой. Начинаете драться? Сегодня и у Пушика вычистила все сено, положила ему новое свеженькое. Он сегодня гулял, уже по клеточке бегал. Но, говорю, потерпи немножечко. Попозже пойдешь на свободу. А он сидит тут на этих морд, наблюдает сверху. Ну, к ним боюсь выпускать. Может быть, они бы его и не обижали. Но это надо все контролировать, находиться здесь. А у меня не получается, нет времени. Да, мордочки? Они уже так подросли. Ну, прямо красавчики. Здесь, получается, осталась вот эта вот рыженькая девчулька. И вот это вот два таких. Две, вернее, самые маленькие. Вот это 3 девочки. А остальные мужчины. Ну, оно и видно, они крупнее. И уже всех от миски начинают отгонять. Вот. Кто не доел? Ну, ничего, суп сварится. Принесу, залью бульончиком. И поедят еще как.
А что это тут наш красавчик? А, он тоже кушает. Я слышу, здесь что-то хрустит. Ой, ой, ой. Скажи, тоже захотел кушать? Скажи, меня в компанию. Ну ничего. Все, давай. Потеплеет. Будет всем потом раздолье. А кто здесь за нами наблюдает? Вылез на сено и смотрит за нами всеми. Плямкалки. Ладно, пошла. Вот эта вот рыженькая, кучерявенькая девчулька. У нее даже ушки какие-то такие загнутые. Не такие, как у всех. Красоточка. Ее б себе оставить. Все, замолчали наконец-то. Продолжили что-то плямкать. Ну, просто. Даже не похоже. Я бежала, потому что здесь крик был. А сейчас тишина. Ну, все, тогда я тоже ушла. Девчонки все под клеткой стоят. Вот эта вот курежка тоже уже сколько же ей времени. Но она что-то так плохо растет. Да-да, что смотришь на меня? За тебя говорю. Кушать надо больше и расти быстрей. Трудяжечки работают. Уже утром 2 яйца забрали. Так, красоточка серенькая. Они здесь в последних ячеечках сидят. Вот и все зашли. Тоже попозировать вам всем. Вот эта курочка совсем молоденькая. У нее даже еще гребешок маленький такой. Хотя, говорят, пока вот такой крупный не вырастет, не занесется. Но она у нас молодец. Не зря свой хлеб ест. А это вот моя ухилюечка. Она такая квочечка. Но это уже старушечка. Ей уже пару лет. Но она самая красивая ухиля. У нас тут вот еще белый петух образовался. Ну пусть будет. Мало ли, буду инкубационное яйцо собирать. То придется тогда всех беленьких отсаживать отдельно. Ну и будет у них свой мальчик. Ну а там время покажет. Бусена, ты что под дождем ходишь? Пойдем. Она у нас сегодня спала всю ночь в кресле. У нее есть выбор. Либо кресло, либо диван. Так что вот так. Ну а всем, кто был с нами, спасибо. У нас такое утро. Быстренько с вами пробежалась. И будем трудиться дальше. Всем хорошего дня.